вечора, шановні телеглядачі, в ефірі телеканалу Миколаїв. Програма Гаряча Лінія. Студія для вас працює Луїза Єроміна. Мої вітання хість нашої студії. Голова облдержадміністрації Вадим Аріков. Вадим Іванович, добрий вечір. Добрый вечер. Давайте начнем нашу с вами беседу. Наверное, с одной из главных новостей за сегодня. Николаевцы снова встречали своих героев домой. Вернулись бойцы 19-го территориального батальона для возобновления боевых сил. Немало для этого было сделано и вами. Что, ребят, ждет дальше? Ну, прежде всего, это им необходимо отдохнуть, вот, побыть своими семьями. Вот тем ребятам, семьям, которым необходима будет психологическая реабилитация, мы, конечно же, предоставим. Вот. Но, наверное, самое главное ⁇ это быть сегодня в семье, быть дома своими близкими. близкими. Вот. Это самое главное для наших ребят, которые вернулись сегодня живыми, здоровыми, героями, которые защищали нашу Родину. В ближайшее время я хочу провести с ними встречу для того, чтобы поднять и боевой дух, и поговорить с ребятами о тех проблемах, которые были у них в зоне боевых действий, о тех проблемах, которые есть сегодня в быту. Вот. Поэтому обязательно это сделаем в ближайшее время, буквально на этой неделе. Вадим Иванович, свою работу уже начал новый парламент, уже создана коалиция. Без преувеличений, именно на данный созыв люди возлагают больше всего надежд. Каким, на ваш взгляд, должен быть первоочередной пакет реформ? Ну, вы знаете, нам необходимо, чтобы люди не разочаровались. Те люди, которые выходили на площади, те люди, которые голосовали сегодня э, и поддерживают сегодня парламентское большинство, демократические проевропейские партии, которые объединились в коалицию и подписали коалиционное соглашение. Поэтому, на мой взгляд, самые первые решения в парламенте, которые должны быть, это изменение конституции к децентрализации власти, которая необходима сегодня Украине для и экономического, ну и политическо-социального напряжения, снятия напряжения, которое у нас есть в стране. Вот это основные такие требования общества, и та реформа, которая поведет за собой Украину, региональную элиту. Вот а после этого последует естественно ряд законопроектов, которые необходимо будет обрабатывать и вносить. Конечно же, это бюджет 2015 года, который будет очень сложный, и мы к этому сегодня уже э, готовимся и практически готовы для того, чтобы его защитить перед депутатами областного совета, объяснить, донести. Вот, ну и конечно же, э, принять то ли в этом году, то ли буквально в начале следующего года. Вот, это те, те вещи, которые сегодня просто необходимы э, для Украины. А что касается закона о местных выборах, будут ли какие-то изменения, прогнозируются ли они? Э, конечно же, прогнозируются и вы знаете, сегодня как раз вот обществу тоже очень важно, чтобы как можно быстрее прошли местные выборы. Вы знаете, много общественных организаций заявляют иллюстрации чиновников, депутатов. Так вот, лучший, лучшая иллюстрация это и есть выборы. Выборы в местные советы, выборы в Верховную Раду. Украины, поэтому э, я надеюсь, что в первом полугодии все-таки будут приняты ряд законов, в том числе и о местных выборах, э, где будет четко прописан уже избирательный процесс и э, день выборов. Поэтому я в этом убежден, и это необходимо сегодня как лекарство для общества и для государства, для местных советов. Потому что вы видите, что происходит иногда в наших сессионных залах, вы видите неконструктивную работу депутатов, комиссий комитетов, поэтому рабочих групп, которые иногда тяжело создать для работы, чтобы они могли принять соответствующие реагирования, меры по работе той или иного направления коммунальных предприятий и так далее. В связи с этим конечно же необходимо провести выборы, чтобы были новые депутаты, новые партии, новая элита, которые, за которую проголосуют уже общество после революции. У нас в стране сегодня сложилась непростая ситуация. И какие отрасли нашего региона могли бы принести наибольшую пользу в плане выхода из этого кризиса? Над чем нам нужно работать, что нам нужно улучшать? Ну, я скажу, что бюджет Николаевской области мы выполняем. Поэтому у нас, я не могу сказать, что ухудшилась экономическая ситуация в области, но, конечно же, есть позитивные, есть негативные направления. Так что необходимо развивать, что развивается и на что необходимо обращать сегодня внимание для того, чтобы поднять и экономический рост. Это, конечно же, морская инфраструктура, это порты, там, где сегодня реально государство получает прибыль, там, где сегодня работают сотрудники, получают высокие заработные платы, выше среднего заработные платы, там, где сегодня платятся налоги и куда необходимо инвестировать. И, и я уже вот буквально на прошлой неделе подготовил ряд обращений на Министерство инфраструктуры, на Администрацию морских портов Украины, для того, чтобы рассматривали инвестиционные проекты, государственные инвестиционные проекты, повторю, в Николаевскую область, непосредственно в морехозяйственный комплекс, Николаевской области. Это очень важно. За этим, конечно же, стоит и э, грузооборот э, не только государственных предприятий, портов, но и частных стивидоров, которые сегодня пополняют бюджет Николаевской области, Украины и, соответственно, дают рабочие места нашим жителям города и области. Вы уже неоднократно говорили, что Николаев перерождается в город Порт. Ну вот, кроме морехозяйственного комплекса, какие у нас еще есть э, сферы, э, которые могли бы, могли бы дать такой хороший толчок развития? Ну, это аграрный сектор, и мы видим также показатели у нас рост в аграрном секторе по э, количеству сбора урожая. Мы приблизились к 3 миллионам тоннам вот поэтому это значительный рост по сравнению с прошлым годом и я уверен что в будущем году у нас мы еще подрастем вот соответственно нам необходимо развиваться в направлении переработки сельскохозяйственной продукции вот которая ну, необходима сегодня на рынке Украины потому что вы видите какое количество сегодня зерновых мы экспортируем но ну, соответственно перерабатывать сельскохозяйственную продукцию также необходимо в украине экспортировать уже продукцию которая переработана и товар который уже несет совершенно другую ценовую политику это очень важно конечно же средний и мелкий бизнес который необходим сегодня для развития экономики в области, потому что это одни из тех, которые платят налоги и за счет которых сегодня выживает наш регион. Поэтому очень важные такие аспекты, над которыми необходимо работать, они заложены в программе. 2020 социального и экономического развития Николаевской области. Мы с вами говорили уже о новоизбранных парламентариях, о определенных векторах их работы в новом парламенте. Давайте все же вернемся к политическому истеблишменту нашей области. Состоялась неочередная сессия областного совета, во время которой рассмотрели заявление о самороспуске фракции партии регионов. Отразится ли это как-то на работе депутатов областного совета? Но у нас на этой сессии не только распустилась фракция партии регионов, у нас и глава областного совета ушел работать в Верховную раду Украины, стал избранным народным депутатом, поэтому здесь и кадровый вопрос, который стоит на очень таком, знаете, как необостренном, но в то же время политическом фундаменте, который необходимо в ближайшее время решить депутатам и избрать голову областного совета. На мой взгляд, это должен быть профессионал в административной работе, профессионал с точки зрения и экономики и финансов, профессионал с точки зрения и общественной деятельности, политической деятельности, потому что сегодня областной совет, вы видите, разбит на многие группы влияние, у которых есть, конечно же, лидеры, за которыми идут депутаты. И вот их необходимо сегодня объединить для того, чтобы они работали действительно на Николаевскую область, принимали те проекты решений, которые сегодня необходимы нашим избирателям и необходимы сегодня жителям области, городов. И я уверен, что такой человек, такой депутат, естественно, есть. В ближайшее время, на ближайших сессиях должны определить, кто и за кого проголосует. Вот. Касательно работы облсовета, я думаю, что... Депутаты заинтересованы сегодня в работе и смогут сосредоточиться непосредственно на своих профильных комиссиях вот, отработать бюджет, который очень важен вот, и те программы, которые мы должны принять в ближайшее время на будущий год и на э, другие года. Облгосадминистрация совместно с областным советом создадут комиссию, которая будет регулировать работу коммунальных предприятий. Какие уже конкретные цели заложены в этой работе? Действительно, мы обл. администрация создаст ряд комиссий, для того, чтобы проверить коммунальные предприятия, их жизнедеятельность, финансовую деятельность непосредственно, вот, и, и балансовую составляющую, что на этих предприятиях есть, каким образом они сегодня осуществляют деятельность хозяйственную. Вот, руководители предприятий должны читаться, соответственно, должны показать развитие предприятий, экономический план как минимум на 2-3 года вот по причине того что сегодня мы видим ряд предприятий коммунальных которые имеют нулевую прибыль годовую соответственно есть предприятия которые имеют минус по году вот. И сразу же задается вопрос: для чего тогда мы сегодня и имеем в собственности данные коммунальные предприятия, чем они занимаются, для каких целей они были созданы? Вот. На мой взгляд, если коммунальное предприятие создается, оно должно иметь план развития, оно должно приносить прибыль облсовету, то есть областной общине, но ну и, соответственно, нести какие-то за собой позитивные функции для области. А когда предприятие просто занимается самовыживанием, либо работать ради того, чтобы получать заработную плату руководителям, ну, извините, пожалуйста, я сегодня не готов. Мне депутаты областного совета доверили управлять данными с коммунальными предприятиями, поэтому я буду тщательно подходить к каждому из таких предприятий для того, чтобы потом отчитаться перед депутатами. Поэтому нами будет направлено обращение в областной совет, чтобы депутаты профильных комиссий смогли принять также участие в таких рабочих группах, комиссиях. Также мы подготовим ряд обращений на управление территориальные наши и депутатов Верховной они должны знать, они должны быть ознакомлены и должны быть информированы. Мы обязательно предоставим отчеты общественности. Сроки работы комиссии. Когда она заработает? Я, э, ну, ряд комиссий уже созданы и они работают. Я думаю, что сроки отработки комиссии будут в течение одного месяца. Владимир Иванович, извините, Это большая работа, для этого требуются профессионалы, которые придут, которые будут составлять экономический план развития, которые будут смотреть бюджет предприятия, финансовую деятельность предприятия, ну и, конечно же, многие-многие другие составляющие факторы. Вопрос, который волнует многих наших телезрителей, будет ли подорожание проезда в электротранспорте? Да, данный вопрос рассматривается исполкомом городского совета, и буквально на этой неделе транспорт, электротранспорт в городе Николаеве подорожает. Но это незначительное подорожание в районе 50 копеек. Вот. Опять-таки на пенсионеров и на льготников это не влияет. Они как ездили бесплатно, так и будут ездить по своим льготам, которые им предоставлены государством. 50 копеек, я считаю, что мы сегодня где-то подойдем к ценовой политике по Украине электротранспорта. Вадим, Иванович, вопрос от наших читателей с Фейсбука. Распространяются масштабные слухи о том, что в этом году новогодние праздники для нашей Николаевской тетворы они будут не такие яркие, не такие эффектные, не такие запоминающиеся. И поговаривают, что в этом году не, будут, не будет губернаторской елки. Правда ли это? Развейте эти слухи. Нет, это неправда. Вы знаете, я вот, будучи в супермаркете на выходные, к мне подошла э, семья и спросила, задали такой же вопрос, что они в каких-то средствах массовой информации прочитали о том, что не будут э, выдав, детям давать подарки, что не будет проведения елок в связи с экономическим составляющим, в связи с проблемами, которые есть сегодня. В стране. Вы знаете, это все неправда. Губернаторская елка будет, мэрская елка будет в городе Николаеве. Соответственно, уже проведены тендера и закуплены для детей подарки, которые будут раздаваться и нашим управлением социальной политики и другими управлениями в нашей области. Поэтому мы всех пригласим, вот и будем, соответственно, отрабатывать и Поздравлять наших детей с наступающими праздниками Днем Святого Николая и с Рождеством и с Новым годом. В общем, ребята без праздника не останутся в этом году. Детки нет, конечно же, это же наши дети. Вадим, Иванович, мы на картах наших с вами эфирах мы говорим о помощи. Тем людям, которые сейчас находятся на востоке страны, и мы не можем не сказать о помощи, которую, которую Николаевская громада оказывает школе, которая находится в Луганской области. Какие собраны средства, движется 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 ли эта помощь дальше? Да, да, конечно же движется и сегодня уже определен подрядчик. Это общество, это общество с ограниченной ответственностью Блицстрой которая осуществляет, уже приступила к ремонтным работам в 22-й школе э, поселка Ташковка Луганской области. Э, вот. Э, ряд предпринимателей, предприятий, э, депутат областного совета Дмитрий Фалько, который также э, поучаствовал и перечислил более 100 тысяч гривен на, на данную школу. Вот, аграрный э, университет э, работники аграрного университета также пожертвовали один день вот, своей заработной платы и перечислили на счет данной школы для того, чтобы она была отремонтирована и детки смогли в этом году уже учиться. Я надеюсь, что... В ближайшее время мы откроем школу, и я поеду поздравить детей с открытием данной школы. Вадим Иванович, я хочу вас поблагодарить за эфир. Спасибо вам большое за те, що відповіли на всі мої випроси. А нашим телеглядачам хочу ще раз нагадати, що ви можете долучатися до нашої розмови в соціальній мережі Facebook. Заходьте на нашу офіційну сторінку облдержадміністрації, ставте свої запитання голові облдержадміністрації. Ще раз хочу нагадати: гостем нашої студії був Вадим Мариков. На все добре.